Ребят, такая вот у нас палаточка. Ту-ду-ду-дун, с музыкой. Все мигает. Смотрите, сами убедитесь. Все. Сидим ночью с Василием. Костерчик у нас хороший. Вон машинка наша. Вот костерчик, березовые дрова разгорелись хорошо. Сидим за столиком. Завтракаем. Василий. Скоро спать будем ложиться. Набродились сегодня по речке-то, устали. Маленько поймали. Сегодня погода была хорошая. Отличная. Отличная погода. Денек, все подсохло у нас.